Че, ищем дрова? Ежики маленькие, никогда таких не видал. Ой, ты еще много чего не видал. Океанарий не был? Нет. Вот сходи, посмотри. Я оттягиваю момент. Ну, на самом деле, может быть, даже ты прав. Может быть, даже походом лучше. Походом океанариум. Может быть, даже лучше летом сходить будет. А кто тут уже был? Вы здесь, да? Крайняя точка, получается, острова Риники. Где? Ну, в смысле, острова Попова, вот это крайняя точка. Вот мы находимся на крайней точке или где? Да, крайняя точка острова Попова. Короче, маленький здесь остров юга, совсем. Как раз южная. Слушай, вот это вот... Здесь ближе всего, получается, Риники. Вот это Риники или что? Да. Ага. Вон, мельница. Ветряк там работает, да. Ветряк. Крутится. Крутится, ветер есть. Как мы назад будем ехать в ветер, наверное? Ну, за рельефом спрячемся. Да, за рельефом на море спрячемся по льду. Там, может, и не по льду, а по континенту уже поедем, по русскому. Посмотрим, куда нас дорожка выйдет. А можно смело здесь полить. Не сдует, или там. А. Так, отпалить немного сосиски. О, вот они дрова. Вот оно бревно знатное. Угощай чай. Послать. Да, мы можем это бревно все вместе туда передвинуть. Да. Бревно? Бревно сюда подвинуть. Можно передвинуть бревно. Это за ночь, что ли, наверное? Да. Не знаю. Он, Марк, самый умный человек, уже чай пьет. Я тоже так чай хочу. Три часа, блин, чай не пил. Да я просто не умею костер делать. Поэтому что мне еще делать? Чай пить? Ну, правильно. Да ладно, не прибедняйся. Я с горелкой все время хожу. А? Я с горелкой все время хожу. А-а-а. Ну, костер он для таких же. А там будет вот так. В основном. Да, дымка жарит. Ну, я предлагал там. Что, там дымки не будет? Там же костер у нас угли будет. Да без разницы, еще здесь согреешь. На углях кого-то будем поджаривать. Отстающий. Не холодно. Вон Маша там фотоет нас. Там от камней такое. Ну, туда можно сесть и погреться просто вот. Так. О, а это что за? Снежный. Это у нас какой-то... Снежная баба. Снежный баб. Угу. Так. Что, делаем сразу эти? Самые большие ложим. Дайте нам поджечь. Короче, пора пить чай. Ложим.